Почему для России и Белоруссии так важно сотрудничество в сфере метеорологии? И какие достижения есть у нас к началу 2012 года? Ну, в общем-то, есть такая сбитая, может, фраза, но она соответствует действительности. Погода не знает границ. А, в общем-то, предсказание погоды, от него зависит и безопасность страны. Это такая же безопасность, метеорологи стоят на безопасности, как КГБ, таможня. Наша задача предупредить отрасли экономики, значит, тех, кто принимает решения, в конечном итоге через средства массовой информации и население о том, что их ждет в ближайшее время. Поэтому вот была и придумана эта программа в рамках союзного государства о совместных работах в области новых технологий в прогнозировании погоды. Примерно 42 отрасли экономики, они погода зависимы в конечном итоге это и сельское хозяйство, и авиация, практически все. И вот объединили усилия научный потенциал Российской Федерации и практические способности и возможности Белоруссии. Какое отношение имеет метеорология к экологии и как соотносятся две эти области знаний, скажем, в рамках Союзного государства? Один из прогнозов, который применяется в метеорологии, прогноз загрязнения. На удивление оказывается Почему стоят такие высокие трубы? Для того, чтобы все это рассеивалось где-то на высоте, а не падало в одном месте так много и сразу. Поэтому от скорости, направления ветра, состояния атмосферы, есть понятие приземная инверсия, когда все прибивает к земле. И как вы хорошо себя чувствуете после дождя, когда все это смыло и чистый воздух. Вот это все взаимосвязано. У нас практически по всем крупным городам Беларуси дается прогноз наступления неблагоприятных погодных условий для рассеивания атмосферы. Существует программа, разработанная уже в Российской Федерации, это «Тайфун», ПО Тайфун, которая создала программу, куда понесет это загрязнение, где оно выпадет и как оно будет рассеиваться. Это относится чисто к экологическим проблемам, но в принципе также можно сказать и о радиационной обстановке. В случае возникновения вот такой ситуации уже можно рассчитать, куда это облако попадет. Ну, естественно, то же самое. Важно знать и как с этим можно бороться. Какие главные природные, погодные или экологические опасности существуют для союзного государства в настоящее время? Существует такое понятие. Перечень опасных явлений. Они одинаковы и в Российской Федерации, и в Беларуси. Хотя для каждой отрасли они разные. К примеру, сильный мороз, там для жилищно-коммунального хозяйства важен. Сильный ветер важен для строительства. Значит, гололедные явления важны для энергетиков. Значит, существует общее изменение климата. Климат теплеет. В частности, за последние с 1989 года климат Беларуси потеплел в среднем на 1,1 градуса. Вроде как, что это? Ерунда. Нет. Изменились климатические зоны. Они подвинулись с юга на север. И в принципе уже сейчас в Беларуси, что раньше невозможно было, уже в районе Гомеля можно сеять кукурузу на зерно. А раньше это можно было только на широте Киева. Потепление несет. И положительные черты, и отрицательные. В частности, да, можно будет тратить меньше электроэнергии на обогрев зданий зимой, но надо будет тратить электроэнергию летом для кондиционирования офисов или своего жилища. То же самое можно сказать и про другие отрасли сельское хозяйство. Энергетика, значит, жилищно-коммунальное хозяйство. Вот это проблема, которую тоже в рамках союзной программы мы отрабатывали. Издана целый сборник трудов, ну, монография это называется, значит, условия возникновения неблагоприятных погодных явлений на территории Российской Федерации и Республики Беларусь.